Смотрите, я вам да. сказал статью, по якій я зупинив. Вы ну, мне сказали статью, вы даже не знаете, что в той статье указано, какие подпункты. По какому пункту из 35 статті статьи вы меня сейчас остановили? Я вам сказал, что там указано? Что там указано? Что там указано? Пидозра. Пидстава. Я На яку пидставу мы упараем? Що ви яке. Ви не намір. Я, я сказав статтю. Так Бува. ви сказали статтю. Яке, об'ясніть, яке правопорушення я здійснив. Можливо, здійснив. Можливо. Можливо! Ви можете думати. Це ваша думка. правильно? Яке правопорушення вважати. я здійснив, на вашу думку. Стаття 210, прим. 1. Кодексу України право, е, Ви мене зупинили вже потрібні були в час на, на, на даний момент. Ви мені потрібні вже дасти е, відповідь на моє питання, на якій підставі ви мене зупинили? Я ж вам сказав. Да. Я, ж, я вам сказав статтю. Да, я... Ви кажете на мою думку. Якщо я вважати, Гаразд, давайте перевіряти вашу думку на факти. Так, давайте. Давайте. Що ви від мене хочете? Документи. Які документи? Паспорт. А ось. Е... Солдат каже, що він хоче від мене якісь військові документи. Військові документи. Так що мені давати вам? Військові але, чи паспорт? E, давайте так. Мені потрібен паспорт для числі вашого собі. Я вам надам, якщо ми будемо складати протокол, бо за моє правопорушення. Ну ви ж кажете, я правопорушив щось. Який протокол? Ні, подождіть. Ви не зрозуміли. Я ж Так вы, вы сказали, Давайте вы... розбиратися, що я, вы... из... я зробив. Я вам сказав статю. Я вам назвав дивите, я назвав статью, по которой я зупинив, пункт, частину і mm. сказав, по какой статье административного правопорушень я вас зупинив. Ну, статью. что в той статье. Ну, вот просто объясните мне, какая подстава э, меня остановить. Это не является блокпост, это, во-первых. Во-вторых, меня что останавливает. Блокпост? Это, это не это не блокпост. Блокпосты я знаю, поверьте. Я, понимаю, я с Донецкой области же. я могу рассказать, какие блокпосты да, я проезжаю я каждый должен, день. Был много раз в Донецкой области. И тоже да? могу рассказать, ну, да. блокпосты. Это блокпост? Я... Да, он обозначен блокпост. как должен быть? Мобильный должен, блокпост. Ребят, быть, вы сами понимаете, что вы сейчас какие? нарушаете. Это не блокпост. Да. Да. Ну это ты понимаешь. Это моя думка. Так же самая ваша думка, что я что-то порушил. И вы уже, вы понимаете, что вы, нарушая э, свои законы и обязанности, а? Прописка. Вашей. Прописка Новомосковская. На Москву, да. Вы э, знаете, что мы живем в такой стране, где да. все на коррупции находится, на таком правонарушении. И тем не менее, нет бы что-то да. правильно делать, вы все равно... Э, Например, наприклад, да. наприклад, вот этой херней не страдать. А херней страдать? Херней страдать? Да. Защищать родину, защищать. Да. Э, а, а я, поверьте, вот если мы дойдем до того, что я вам дам свои документы, да. вы проверите в военкомате, вы поймете, кто я и что я. Ну так давайте проверим. Так ну, я так не могу, вы мне скажите. Кто? Вы знаете, кто я и что я. Я ну, не знаю, стоит. я сто процентов уверен, 100%. что вы хороший человек, потому что вы стоите в форме. Это уже плюс большой. Но ну, я давайте... хочу, чтобы вы, чтобы вы защищали меня сейчас, на данный момент, гражданина Украины. Они провоцировали меня на какие-то ненужные я, слова. Я же вам рассказываю. Нет, вы мне не рассказывайте, вы мне дайте конкретику, на которую должен опираться. Можно? Да. все Украины поважаете? Сто процентов. Так. Захист батьківщини Так, 100%. 100%. Ні в чому, пробивайте мої номера, звертайтеся до військомату Новомосковського. Вам предоставляють всі мої номера машини, вона на мене оформлена, предоставить, якщо вам потрібно. Так, а що ви від мене хочете? Я нічого. Які документи? Для чого? Для чого? Вони вдома. Вони вдома. Дії нема. Ну, Зараз визиваємо 102 і будемо. Визивайте 102, давай. визивайте 102, давайте. Визивайте 102. Давайте, визивайте 102. Можеш позитивно? Так, пізно, що класи. Та все, з планшета. Я не можу розуміти, що поліцейський не рішає ці питання, а рішає військовий. Що поліцейський? Зараз э, поліцейський, чи я, чи хто? Чому ви не вирішуєте ці питання? Ну ось наше спорне питання. Ну, Спираюся я... на конституцію. Дивіться, зачекайте, я до вас підійшов. Ви зараз мене затримуєте, це по-перше. По-друге, я, а... да, я, я, ви... я зараз ви... стою. Я скажу, що вас да. Мені можна їхати? Зачекайте, ні. Ви, мені кажуть, що я вам нічого не кажу. Я до вас підійшов, представився. показав да. своє посвідчення. Я ви представився теж. Можна так не знімати? Трохи, опустить Ні, я знімати буду. Так я знімаю, тільки трохи нічого. Гараз, зараз, гаразд. Вибачте. Я вам представився, помила да. своє посвідчення, підійшов, да. ви скажу, причина зупинки. Я вам сказав статтю, по якій я зупинив, пункт, частину і статтю, на яку я спираюсь. Правильно? Так. Ви мені сказали, що мені? Я вам сказав, ваші документи, що посвідчують особи. Гаразд, вам показати їх просто. Представити, я вас подивлюсь по базі. Показати я можу. вам. Пре Пред'явити. Показати, показати документи свої. В чем разница показать Ну, показать, что я гражданин Украины. Прожил. Ну, показали вам в своих руках. Да, я не буду да, А скажите теперь, все, вы закончили? Теперь ответьте на мой вопрос, пожалуйста. Причина остановки какая? Что я нарушил? Вот я ехал. Такого, такого нету, переверка документов. Покажите мне статью, где есть остановка, причина, проверка документов. Дивіться, я вам да. сказал статью, по якій я запыни, Вы мне сказали статью, вы даже не знаете, что в той статье указано. Какие подпункты. По какому пункту из 35 статьи вы меня сейчас остановили? Я вам сказал, что там указано? Что там указано? Что там указано? Если что, е... Пидозра. Пидстава. На какую пидставу мы вправимся? Що ви вчинили зітрине право? Яке ви не намір? Я сказав статтю. Так ви сказали статтю, яке Об'ясніть, яке правопорушення я здійснив. Можливо, здійснив можливо. можливо. Так давайте, можливо. от я зупинився. Да. Давайте, давайте перевіряти, яке правопорушення здійснив. Давайте ви У вас І є почати? на мене якісь наводки, чи що покажіть мені якісь е -е, відеозйомку, фіксацію або е -е, свідків при які вам скажуть або докажуть, що я здійснив правопорушення. Я не могу зрозуміти, какое правопорушение что? здесь нет. 210 статья это порушение правил низкового область. Да, так пусть военкомат занимается. В чем вот проблема? Вопрос. Я живу по прописке. Ну, так так документ. военкомат должен этим заниматься, а не вы. Я с военкоматом. Так военкомат должен писать повестку, предоставлять ее мне, и я должен по этой повестке приходить в военкомат. Правильно? Два рука видны уже прошло. Больше. Сто ну, да. а процентов. Я то, появляюсь то, в военкомат во всем повесткам. На протяженні двох років, А якщо чесно, то 18 років. У вас є свістрочка. У, у мене є все. У вас у мене у мене бронь, вістрочка, документи. За, навіщо? В смыслі, що перевірити? Що Для знаходить. чого? Я не можу зрозуміти, чому до мене підходить чоловік, який знаходиться не на офіційному блокпосту. Ну це ваша ще раз я кажу, думка. Так, це ви, моя думка. На офіційний блокпост. Можуть думати, я розумію, що вам я... дали просто наказ, що робити так. Но это же неправильно. Я, я вам все предоставлю. Я вам все покажу. Все покажите, сделаю. Только на... Э, только, на <свист> <свист> только на... Только на... підставі. на подставе. На подставе Конституции. На да. Конституции. Какой? наказу коменданта. На это Россию, ваш комендант. Это ваш... Понимите, ваша ваш установка. Комендант. Вы ее должны выполнять. Согласно постановлению кабінету Министров... Я закурю с вашего да. позволения. 1456, сюда святое такие... вызывайте сюда старшего, потому что бессмысленный разговор. Вы не знаете конституцию и вы меня задерживаете. Зачем Конституция? Я вам сказал... Статью... Вы меня задерживаете сейчас. Да. Вы должны уже сейчас факт задержания Я обосновать. Вам сказать, Я вас ну, не Я вам... Мы запланировали Да. Затримка и запланирование... Так ви мене зараз зупинили чи затримуєте? Зупинили. Я не казав, що я вас затримую. Так я ви... можу їхати чи що? Я вас зупинили, ви не можете їхати. Її... Я сказав, будь ласка, документи і популярні. Я не буду нічого показувати поставили. на якихось ваших вимушених фактах. Потому що ви мене встановлюєте по причині підозри, але ви мені зараз не кажете факти, що я режим Воєнного стану, в нашій країні mm -hmm. того, що... Полицейский, або такий, як я. Я а працюю офіційно, дивіться. комендантом, комендантом э, не тільки району, а комендантом згідно наказу коменданта області. Можу перевіряти документи. Ви не можете перевіряти документи, ні. З поліцією, з поліцією. Робити досмотр автотранспортного засобу. Ні, а, э, на блокпосту, да. Это не блокпост. В любом Нет, месте. это не блокпост. Нет, это ваше особое Это мое мнение, я а, свое да. мнение знаю, я уверен на 100%. Ну, так... Вот это блокпост, вот это, который, блядь, меняется 4 раза в день. Вчера его не было, вчера. сегодня Но он есть. Нет, да, чекайте, это, <со> нет, да, вы, это, да, вы, это до меня вопрос. Нет, да, это до вас питание. У питание за блокпост, Я его ставлю? Нет, вы полицейский? Я, я полицейский. Я хочу, чтобы вы... Можно на русском? Потому что мне тяжело сейчас на украинский я перехожу. Извините, я уважаю украинский. Скажите, пожалуйста... Давайте по факту. Вы меня остановили в подозрении, правильно? Ну, есть подозрение. Подозрение. Что? что я правопорушил? Я же вам сказал, что... Смотрите, просто вы говорите, что я подошел и не знаю Конституцию Украины, правильно? Да, вы подошли, да. вы мне сказали частину, сказали пункт. Теперь подошел. давайте дальше разбираться. Конкретно, что... Какое подозрение? Что у вас подозрительного в моей машине, во мне произошло? А почему? Что может машина тут... Вы же понимаете... Вы знаете пункт 3? А вы ей подозреваете меня, но если она водка какая-то на меня? Знаете, я, мне не надо ее знать, я знаю свои права просто. Ну так, смотрите, если, мне, думаете, если надо то то будет, я открою, почитаю, поймите. вы понимаете, что... Я, я тоже не приведу до вас, просто так скажу, что дайте документы все правы. Я вам готов предоставить документы на э, правильном э, основании. Вы меня подозреваете. Я вас тоже подозреваю в чем-то. Вот мне кажется, что вы не полицейский. Слушай, а скажи, я на камеру, дал... что ты ебал я служить, дал... и все на тебя нахуй я? надо... Не не, смотри, так я? Не, смотри, я тебе объясняю, слушай, как тебя зовут? Серьезно. Я тебя уважаю всех полицейских, как всех. Э -э Военных всех уважаю. Меня ебут, меня ебут мозги уже где-то лет 12 в моем команде. Понял? Сами не знают, что со мной делать. И из этих 12 лет я сам лично 10 лет ходил туда. Вот просто. Но я готов все делать по правильности. То есть служить, защищать родину, но по правильности, понял. Я работаю официально. У меня есть, я живу по месте прописки. Все есть. Я нигде не скрываюсь. Езжу. Пожалуйста. Пусть э, военкомат ваш, любезный, новомосковский просто возьмет мне повестку, вручит. Я готов еще раз приехать за этот год четвертый раз. Ну вот, смотрите, мы зараз на данном мобильном блокпосте Это не блокпост. блокпост. Ребят это указание вашего военного команданта. Я им не подчиняюсь, поймите. Я подчиняюсь книжке, которая называется «Конституция». Конституция мне гласит защищать свои обязанности и выполнять на основании закона все. Конечно. Проверьте, возьмите это. Я же вам говорю, есть машина, есть, э, ну, не знаю, давайте выяснять мою личность. Я ж не знаю, мне нужен человек, который понимает, что вы делаете. Помогаем, ну, так и все. Ваши я не буду вам показывать, пока вы мне не назовете причину, что я нарушил. Причина, вы не вы, вы, мы, Это выявляем, не блокпост. Нет, я не что. Не Нет, нарушили. вы не имеете права проверять на этом якобы в кавычках блокпосту. Это не блокпост. Блокпост, вот я могу поехали, покажу, где блокпосты находятся. Вот там я и машину дают проверять, и документы, и все остальное. Я вам могу показать документ, который мне дает разрешение пересекать комендантский час и тому подобное. Вот он. Вот документ. То есть я могу ездить в любой территории по всем областям в любое время. Ты знал, ты боялась, ты ну ты вот, можешь, пожалуйста, документ на основании... Вот этот документ не я не могу час. вам показать. Что я работаю в корпорации, которая предоставляет мне возможность ездить где хочу и заниматься тем, чем надо. То есть это тут написано мое имя, фамилия и то, что я действительно работаю на государстве. Все больше проблема нет, друг... ребят, проблема не в этом. Поймите, у нас проблема войны, знаете из-за чего? Не из-за вас, не из за меня, а из-за тех пидорасов, которые ставят сюда пацанов и заставляют для делать, выполнять всякие ненужные вещи. Вот в чем проблема. И если бы этого не было, сука, все бы мирно жили. Пытание не? Пытание Гарного дня. Ребят. Пытания. Удачи, мирного неба.